Только что все было чисто. Прошло 5 минут, и ты уже снова идешь за пылесосом. У меня такое постоянно. Покормила ребенка вокруг стульчика, как после песчаной бури. Крошки, кусочки, и это помимо обычной шерсти от кота. Раньше я вздыхала и тащила огромный пылесос, который надо включать в розетку и тягать за собой. А теперь я просто беру его, он стоит всегда на зарядке у двери, всегда готов. Одной рукой включаю и сразу убираю. Турбощетка просто съедает все. И эти проклятые крошки, пыль, остатки еды. Он такой легкий, что я буквально провожу им по полу как рукой. Все, ни следов. Чистота, которая возвращает ощущение контроля. Как будто нажала волшебную кнопку «Отмена» для этого маленького хаоса. Я снова могу двигаться дальше. Артикул уже в описании.